Хай, привет, гутен так и шалом, мои дорогие еврейские мальчики и девочки и прочие смотрящие, не только еврейские, конечно, шучу, со всех краев и весей нашего необъятного земного шарика. Но в основном, конечно же, с России, город Белово, привет всем, кто знает, кто видит. Так, ребятушки, начинаю я новое изобретение, строение под названием камин в жилом доме, да, как видно, вот раскладочка его. Камин называется проект Аннушка. Если кому интересно, забейте в интернете. По проекту... Да что это с фокусом-то дрожит-то весь? По проекту печника такого великого, докторова, в честь он своей внучки назвал проект камина Аннушка. Как бы интересно, я немного модернизирую это. Будет такой Аннушка с темачевским оттенком, да? Камин. Немного я свои внесу сюда изменения, но примерно получится вот так. Смотрите, камин будет из двух видов кирпича. Вот края все будут у нас коричневого цвета, шоколадного. Ну, краешки, ну как в шахматном порядочке сделаю. Короче, распределю. Основной цвет будет, вот он, бежевый. Или как он? Бежевый какой он, рыжий. Не рыжий. Да бежевый цвет и все, что тут ничего не выдумаешь другое. Тут же у нас имеется шамотный кирпич, из которого будет у нас сложена вся жаркая часть нашего сооружения. Ну и попрошу внимания, сейчас всем буду примерно расскажу. Короче, вот этот нижний ряд, это я выложил, раскладочка на сухую тут получилась. Камин вообще по проекту 3,5 на 3,5 кирпича, но что-то я посмотрел, здесь слишком маленькое получится сооружение. Короче, папка принял решение сделать камин, как видно, один, два, три, четыре. 4 на 4 кирпича. По пол кирпича с каждой стороны я добавил. Немножко для более... Да-да. Для, ну, для более такого существенного вида его, как говорится, громоздкого или как. Короче, 3,5 что-то маловато, я подумал. Здесь помещение как бы тоже невеликое так-то. Но, короче, будет смотреться как пятно, блядь, если 3,5. Я-то подумал. Ну, по пол кирпичика добавил, по 12 половой, да. Все равно получше в одну сторону, в другую, уже поширее получается сооружение. Или поширше. Или пошироватее, да. Короче, хрен его знает как. Короче, как-то так. Ну и вот, что еще? Все будет, ну все как обычно, ребят, все как обычно. Глиняно-песчаный раствор. И поехали, поехали. Немножко, блядь, мастерства, побольше времени. Немножечко, как говорится, этого. Заеба, если честно, немножечко, да, тут будет. Здесь резанины в этом камине. Тут, короче, основная, ну не основная, но процентов 20-25 кирпича, даже под 30 будет резаного, короче. По крайней мере, на начальном этапе, пока я не дойду выше этого. Ну, зуб не пройду, да, вот так, до зуба там и чуть выше. Короче, 1,60 м, 1,70 м мне резать кирпича, по высоте я имею в виду камина. Вот такая вот канитель. Ну, хули. Простите за мой французский. Папка работы не боится. Чего буду делать? Буду делать, буду резать. Буду резать, буду бить. Да, все равно тебе галить. Так, ну и вот, что еще рассказать-то? А что рассказывать-то? Как дойдет дело до чего? Короче, как что будет, видно уже. На том мы и порешим. Как видно, будет что-то сделано. Я засниму отдельно видеоотчет и отдельно вам предоставлю всем. Расскажу, что сделал, почему так вышло и от чего. Ну а так, а тут все как обычно, короче. Ну, потом в следующих видео будет видно. Ну, сейчас заранее обозначу. Здесь будет небольшой дровничок. Буквально рядов на 5 я его подниму от пола на пол. Вот сюда вот.
ляжет плитка потом кафельная, ну, она же будет исполнять функцию притопочного листа. Короче, вот такая вот канитель. И, а вот это вот у меня нижний ряд, это идет, я выложил на сухую примерно, как будет выглядеть до самого портала. Это будет дровник. А портал у меня будет немножко вот заужен уже. Раз, вот они, два верхних лежат. Я тут подрубил. И получается, да, вот такой портал будет 70 сантиметров в ширину. Ну, высоту сантиметров 55, наверное, сделаю, да. Так, как выйдет. Рядов 8, наверное. 6, 7, 8. Короче, как выйдет, не знаю. Короче, не составил проект папка в этот раз, ё-моё, блядь. Что делать-то, не знаю даже. Короче, будем импровизировать, да. Что получится, то получится. Посмотрим, насколько моих умственных способностей хватит без нарисованного на бумаге чертежа. Так, ладно. Всем пока. Надо работать начинать. А то что, день яркий, светлый. Пора делать. Да. Находимся мы, кстати, ребятки, могу продемонстрировать. О, это поселок называется Новая Жизнь. Не знаю, кто знает, кто не знает. Красивое место. Даже вон там город где-то видно. Кому видно? Вон там, вон городок наш. Но фокус не настраивается. Вот там, да. Оп. Городишко у нас, третий микрорайон видно. Ладно. Всем пока. Увидимся, спишемся, считаемся. И все прочее. А пока пойду работать. Давайте. А вам отдыхать, ребят.